Ласка, про ситуацию, как слово с командой, вы пробовали несколько таборизкизу, почаком старта в чемпионату. Кто остался, кто пришел, какие-то укомплектации по три незарас? Большая группа футболистов по различным обстоятельствам и причинам покинули команду. Одни пошли на более лучшие условия, это повышение в классе, пошли первая лига, высшая лига. С другими футболистами мы расторгли контракт, и у них закончился контракт, потому что мы, тренеры, определили, что на данный момент их уровень игры не прогрессирует, не растет, поэтому для того, чтобы выполнять поставленную задачу, нужны более квалифицированные игроки, и которые смогут выполнить эту задачу. Поэтому мы расстались с такой группой футболистов. В команду пришли, как я уже говорил, новые игроки, на которых мы надеемся, что они все-таки усилят игру команды и способствуют выполнению поставленной задачи. Также возрастная категория их колеблется от опытных и поигравших игроков в первой и высших лигах и заканчивая нашими и воспитанниками детской школы. Ну, а теперь заявка о стуточной заявке подания кремня. Никаких игроков на позициях сейчас не встречаем? Ну, хотелось бы усилить еще среднюю линию и линию обороны, центральную часть. Вот. У нас есть игроки на эти позиции, но нам нужно дублировать эти позиции на всякий, будем говорить, игровой момент, потому что, возможно, какие-то травмы, заболевания, поэтому нужно, чтобы этих игроков могли заменить такие же футболисты такого же уровня. На сегодняшний день, кого можно сказать, уже точно в команде Кремль? Какие самые ну к нам пришел центральный защитник Холбоша Дмитрий, э, Остапенко Дима пришел левый защитник, э, Энтин Дмитрий пришел правый защитник, э, нападающий пришел Игорь Тимченко, вот, э, есть э, э, игрок средней линии, он из Зари Тертишный Дима но сейчас с руководством обсуждается его переход, как он будет выглядеть, или аренда, или заключение контракта. Это уже на уровне руководства, сейчас по нем идет разговор. Какие изменения у вас функциональны? Поменялось ли вы с, с как вы сейчас будете действовать? Нет, конечно же, ни в коем случае. У нас были взаимопонимания. И они остаются и будут. Естественно, что у каждого человека есть определенные взгляды на жизнь, на тренировочный процесс, кое-что я на данный момент вношу новое, вот, интересное для ребят. А в принципе, те взгляды, они что у свистуна, что у меня, как должна играть команда, они остаются одинаковыми, поэтому мы работаем слаженно и дружно. Директор Кремния поставил перед вами задание в эфире первой линии. Чи были у вас жесткие рамки поставлены, как перед Свистуном, что если вы не выходите, вас так же звольняют? Да, была такая ситуация, когда после окончания сезона, после невыполнения поставленной задачи, был такой вопрос о смене тренерского состава. Но Андрей Дмитриевич хорошо проанализировал эту ситуацию и сделал маленькую корректировку. Вместо того, чтобы приглашать новых людей, тренеров, которые еще не знают футболистов, им нужно было много времени для того, чтобы изучить каждого. А срок перерыва очень был маленький, поэтому он решил сделать просто перестановку главного тренера и старшего тренера. Так как я все-таки знаю ребят, знаю их потенциал, и мне быстрее, ну я быстрее адаптируюсь к их, будем говорить, игровым качествам, где-то направлю, где-то подскажу, где-то будем развивать эти качества. И тем не менее сохранили, будем говорить, командный дух, команду. Чтобы не было таких глобальных перестановок. Они все-таки действуют угнетающе на игроков, на тех работников клуба, которые работают в клубе. Ну, будем говорить, была произведена минимальная корректировка для того, чтобы в клубе все было на высшем уровне и продолжалась работа. Передо мной и перед тренерским составом также стоит задача нам отведен срок до зимы. По истечению этого периода будет определена ситуация, как команда играет, на каком месте, сколько набрала очков в турнирной таблице. Если эта задача будет минимальна и будет не выполняться, возможно, что в конце сезона будут уже более кардинальные изменения. Если все будет нормально и Та задача буде виповнитися в ігровому плані, в турнірній таблиці, то я думаю, що ми будемо продовжувати працювати. Сергій Володимирович, ви були не тільки тренером Кременя, а й металолога Донецького, Запорізького, Сталіолчеського, яких, на жаль, цих двох команд немає в Україні. Як ви перевіряєте підготовку? Есть ли какие-то отличия, какие-то похожие моменты? Возможно, вы с временем, с удовольствием вносите в Кремль какие-то новостные новости? Ну, мне приходилось работать не только с, в основных командах и Металлурга Донецкого, и Запорожского, и Алчевской стали первой лиги, но и с игроками более молодыми приблизительно уровня, как в Кремле, это дублирующий состав металурга Донецкого. В принципе, есть определенные наработки жизненные, есть наработки и взятые от, в игровом плане, когда я был еще действующим футболистом. У меня было много наставников, и у каждого я взял что-то хорошее и то, что оно мне в дальнейшем пригодится как тренеру. И сейчас как я уже сказал, есть взгляды, есть направления. И я хочу эти все свои наработки донести игрокам, чтобы они побыстрее раскрыли свой потенциал, свой талант. И от этого улучшится только игра команды. И каждый из игроков вырастет у себя в глазах и станет более высоким квалифицированным игроком. Я вижу, вы в на ситуацию по Украине, по клубам. Вот сейчас, например, в Олимпиаде есть такой спиртный момент по до 12 договорных матчей. Как вы ви видите, развивается проблема? Ну, эта проблема не только была на данный момент. Она была еще и в предыдущих чемпионатах, где неоднократно и возникал этот вопрос, вы, наверное, тоже слышали и Карпаты с металлистом, и много других команд. Но, тем не менее, доказательной основной базы нет. Только на уровне слухов, разбирательств, ну, конкретных нет. Я думаю, что только когда будет уже неопровержимые доказательства, Допустим, там телефонные разговоры, там непосредственно те люди, которые участвуют в этих договорных играх, сами будут говорить, что это было, то тогда можно говорить, что действительно это присутствует. А так, если команда подавлена психологически, как это с Олимпиком, слабое финансирование, тяжелая ситуация в стране, они не дома, не в Донецке играют все время и живут в других городах и она угнетает и совсем другая игра у этих команд и они проигрывают и все время кажется специалистам или другим кто следит за футболом что эта команда допустим играет в договорные игры я думаю что не всегда это соответствует правде там выходит такая ситуация с одного стороны... боку Федерация футбола вводит законопроект про договорные матчи, а с у нас главный спонсор – букмекерская контора. Ну да, это я тоже удивляюсь, как такое может быть. Ну, мы только можем анализировать тренеры, руководители клуба, где-то предполагать свои э, мысли или там суждения, но ну, на самом деле мы не знаем, что и как конкретно, почему так происходит. Ну, Говорят, что большинство клубов в другой линии пытаются выжить за рахунок букмекерских ставок. Чи они как раз ставят, у нас и програж, и за этот рахунок они как бы держатся на плаву. Я допускаю, что может быть такое. Вот был случай в прошлогоднем сезоне, в прошедшем сезоне с Каховкой. Вот особенно вы, наверное, тоже слышали, с Аболонью их игра, как они там играли. Что это подействовало? Почему они так делали? Ставили ставки или еще какие-то были околофутбольные моменты? Здесь трудно сказать. Возможно, ну, то, что это был матч не фэрплей, то это однозначно. С чьей стороны он был нарушен? Это мы тоже только можем догадываться. Со стороны Абалони было дополнительное какое-то финансирование, или это был со стороны этой команды энергии игра, как вы говорили, уже ставили ставки или еще какие-то дополнительные вливания были. Это мы можем только, я же еще говорю, без доказательной базы говорить очень трудно и неоправдательно. фінансування в країні таке складне, чи не воно не повлече за собою збільшення таких договірних матчів у нижчих лігах для того, щоб команди жили, якось виживали, між собою? Кожний чоловік, в тому числі і в, в цілом команди, конечно, не хотят иметь работу, хотят получать достойну зарплату, зарабатывать своим трудом хороші преміальні. За хорошие игры, поэтому наверняка будут какие-то э, у них моменты, где они будут стараться, как вы уже сказали, выживать различными путями. Ну, говоря по э, сегодняшней ситуации, у, у нас в команде, мы знаем одно: что пока мы финансируемся, Хотелось бы, конечно, чтобы это было на должном уровне, на более высоком. Вот. Ну, мы, как говорится, благодарим Бога за то, что есть эти руководители, которые дают нам хотя бы такие финансы, которые команда может еще существовать, играть, могут воспитываться футболисты, радовать болельщиков Кременчуга. Ну, в общем, основной смысл, что эта команда есть, и пока она будет, мы будем все делать для того, чтобы радовала всех и фанатов, и болельщиков, и своей игрой продвигалась по турнирной таблице и выполняла те задачи, которые перед ней поставлены. Все заключается, тренеры, понимаете, они зависимые люди. Есть, будем говорить, тренеры, которые приходят новую работу. И у них все, будем говорить, условия, они все на высоком уровне. Финансирование выделяется на приобретение футболистов. Финансирование есть, чтобы была хорошая учебно-тренировочная база. Чтобы материально-технически были оснащены это экипировка, дополнительные мячи, там, фишки, ну и допол различные будем говорить инвентарь который способствует развитию и тренировке футболистов а есть тренеры которые приходят и ну, будем говорить э -э, не на должном уровне для того чтобы создать команду и э -э, выполнить определенные задачи поэтому этим тренерам тяжело когда он приглашает игроков э -э вы же знаете, первым делом они спрашивают, какие условия, потому что они их можно понять, они семейные, у них есть семьи, дети, их надо кормить. И когда называешь определенные суммы э, зарплат премиальных, ну не все соглашаются идти, они идут в те клубы, где вот именно финансовое положение выше, поэтому тяжело тренеру подобрать квалифицированных игроков в команду, и чтобы команда выросла и играла лучше, и заменила тех, которые, допустим, покинули команду на данный момент. А с какими проблемами столкнулись? Мы сталкивались, вот по своему списку, у меня есть список, кто был в команде на просмотре. Через нее прошло 26 человек, мы просмотрели. Из них мы всего заключили контракт, как я уже назвал, где-то 4-5 человек. Ну вот. И то с большим трудом. Это благодаря этим же футболистам, которые не думают о материальном плане, а больше думают, как им набрать форму, как им играть и как им продвигаться по лестнице, по своей футбольной карьере. Почали интересоваться футболом, кто вас проверил? первое, где я увидел футбол, это когда мой папа играл за заводскую команду, проводилось первенство завода, и он играл за свой транспортный цех. И привел меня, и там я увидел, как он играет, как другие мужчины играют в футбол, и мне стало интересно, вот, как они с мячом, как они его, как говорится, Диалектом пинают, бьют. Вот. И тогда впервые мне понравился вид, этот вид спорта. Ну, когда я уже повзрослел, я попросил родителей, чтобы меня отвели в детскую школу. Ну, на данный момент тогда детских школ не было, а были просто при заводах команды. Тогда была такая команда автостекло в Константиновке. И при заводе она играла на первенство города, первенство в области. И меня мама провела, попросила тренера, чтобы посмотрел. И первое впечатление меня тренер принял. И так пошла моя карьера. Играл за юношей, потом за взрослых. И потом пошли армейские будни. И уже после армейских будней пошли профессиональные дни где я играл уже за Шахтер Донецк, за ЦСКА Москва. Бороче, самое вас привело в «Шахтар» Донецк. Да, на данный момент я был э, в ЦСКА Москва. Олег Петрович Базилевич был тогда тренером. Вот. я играл в команде, у меня очень хорошо складывалась карьера там. Но э, тогда в Шахтере был главным тренером Виктор Васильевич Носов. Вот. Он узнал, что я с области Донецкий и послал своих помощников Виктора Степановича Малышева, чтобы меня уговорил, чтобы я вернулся домой на родину в свою команду. Ну так и получилось, что он приехал, плюс сыграла еще то, что я только женился, и на этом он как бы на этом коньке он сыграл, сказал, что вот жена у тебя там дома, ты тут в Москве, неизвестно как сложится, это большой мегаполис, ты можешь тут не заиграть. Но я был еще такой молодой, неопытный, подумал, думаю, да, действительно, надо домой ехать, там рядом и супруга, и родители. Ну и как-то вот в этом плане я все-таки вернулся в «Шахтер» и после 83-м году, и до 1996 -го года, почти 14 лет, я проиграл в шахтере.